А ты, что осуждаешь брата твоего, или ты, что унижаешь брата твоего? Все мы предстанем на суд Христов. Поэтому мы подходим к очень важному вопросу. И это было в первом веке церкви, и это актуально сегодня. Это когда мы судим наших братьев верующих. Есть только один судья, это Бог. О, мы все на это можем сказать аминь. Но, друзья, представьте, кто из вас был когда-нибудь в суде? И, знаете, вот представьте, да, идет суд, и вы находитесь в зале суда. Просто пришли наблюдать или поддержать кого-то, то есть в зале суда. Просто вы не на скамье подсудимых просто. И судья задерживается. Как вы думаете, что бы произошло с вами, если вы по своей инициативе решили просто сесть на место судьи? Просто, знаете, сидит народ, сидит подсудимый, сидит, и вы просто решили, дай-ка я сяду. Как вы думаете, долго ли вам бы позволили сидеть на этом стуле судьи? Я думаю, что как только бы вы сели, приставы, которые там находятся, да, или кто, они быстро вас за шкирку и оттуда. Так это человеческий суд. Это человеческий суд. Вы представьте, насколько мы сидим на месте верховного вселенского судьи и налево и направо рассказываем свое мнение. Я так думаю. Стих 10. Снова. А ты, что осуждаешь брата твоего, или ты, что унижаешь брата твоего, все мы предстанем на суд Христов. И теперь поговорим о суде Христовом. Слово, которое здесь переводится с греческого как «суд», это слово «бема». «Бема». И нам нужно знать, что есть два основных судилища. Одно — это бема, суд Христов, а другое — это суд перед Белым престолом, где будут судимы все. Это записано в Откровении, 20 глава. Суд Белого престола далеко впереди. Это суд, где все в конце концов будут воскрешены, и грешники, и праведники. И одни пойдут в жизнь вечную, а другие в муку вечную. Угу. Суд Бема или суд Христов — это место, где Христос будет судить свой народ. Помните? А начаться суду с Дома Божьего. Суд Бема или суд Христов — это место, где Христос будет судить свой народ. И очень важно помнить, что нет осуждения тем, кто во Христе Иисусе. Нужно просто сказать это. Это не суд, который определит, потерян ты или спасен. Нет, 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 нет. Вы понимаете? Это суд, чтобы оценить, как мы служили Иисусу в этой жизни. Это суд будет, который Иисус будет оценивать наше служение здесь, на земле, Ему. Угу. Каждый христианин будет лично стоять перед Иисусом глаза в глаза и отвечать за все, что он делал. Если бы мы поняли это, то мы бы занялись подготовкой себя, и у нас не было бы времени судить других. Люди, которые судят других, не готовят себя сами к суду Бема. Кто вам дал право судить чужого раба? Пред своим Господом стоит он или падает, Бог силен восставить его. Даже если он падает, каждый христианин будет лично стоять перед Иисусом, глаза в глаза, и отвечать за все, что он делал. Не перемывайте кости других. Не судите, не осуждайте. Нам нужно вот это откровение. Этот чужой раб. Бог разберется с ним. Это для того, чтобы я научился, что мне нужно бодрствовать. Каждый за себя даст отчет Богу. Ты не будешь отчитываться перед Богом за других.
Ты не сможешь прикрываться другими или спихивать вину на других. Мы будем давать отчет только за одного человека. За себя. Мы ответим за все, что делали. Давайте откроем это место Писания, которое вы знаете. Второе послание Коринфянам, 5 глава. И мы прочитаем 2 Коринфянам, 5 глава, 9-10 стих. «И потому ревностно стараемся, водворяясь ли, выходя ли, быть ему угодными. Ибо всем нам должно явиться предсудилище Христово, бема, чтобы каждому получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое». Послушайте, нейтралитета нет, пастельных тонов не будет. Есть только две категории: хорошее или доброе. Будет оценено в нашей жизни Иисусом Христом. Все, что делается по воле Божией и для славы Божией, это хорошо. Все остальное это плохо. Все, что делается для славы Божией и по воле Божией, это хорошо. Все остальное плохо. Нет серой зоны. Это или белое, или черное.